Перед такой аудиторией я выступаю впервые, хотя миллионы моих зрителей эти руки видели много раз за последние 6 лет. Ну, обычно я выступаю, соответственно, в записи и именно вот так вот фрагментом, а сегодня вот так вот целиком и живьем. В 96 году я пересел с мольберта за компьютер. Я по образованию художник, и поэтому как бы пришло время, наверное, как-то зарабатывать тогда деньги на жизнь. И получилось так, что я стал дизайнером. Дизайнером, ну, в общем, первых белорусских сайтов. Первым веб-дизайнером, что ли, в стране. И тогда я впервые узнал, что такое интернет, соответственно, как бы понял, что это очень мощный инструмент общения между людьми разных национальностей и культуры. А так как я был увлечен кулинарией как хобби, то, собственно, я подумал, почему не сделать такой проект, когда я могу перескочить через обучение, как это обычно все делают, пошаговые фотографии, а сразу снимать видео. Я завел себе сайт, который сам как дизайнер его придумал логотип этого сайта, знак, который символизирует как бы тарелки всех стран мира. Ну, то есть это как бы спектр вкуса, то, что, собственно, у нас впереди. Вот. Ну и понеслось. То есть я стал снимать видео, стал учиться, стал собирать информацию о рецептах разных стран мира, узнавать какие-то традиционные для них продукты. В частности, я увлекался китайской кухней и понял, что зря. Ну, нельзя сразу взять и так вот начать с китайской кухни. Надо хотя бы понять, кто ты сам есть, какой ты традиции. И я стал с самого простого, начал с самого простого, это с драников. Ну да, то есть как бы, например, возьмем такой вот случай. Драники пожарим подсолнечным маслом и с мукой, а вторые пожарим без муки и на сале. Вариант с салом будет гораздо вкуснее. Почему? Потому что так получилось, что для наших земель, для нашей страны сало является краеугольным камнем нашей пищевой культуры, нашей белорусской и литвинской кухни. То есть если масло подсолнечное, оно характерно для южных районов Украины, то у нас этот подсолнечник просто не вырастает. Мы его не можем здесь в должном количестве собрать, а потом отжать с него масло. А свинья, она в каждом хозяйстве. Ну, то есть так раньше было, да, это такая банка тушенки, которая, в общем, всегда у тебя на ножках, в общем. Ну и, в общем, таким образом получается, что вкус, аромат этой пищи, еды, приготовленной на сале, он, в общем, является характерным для нашей культуры, то есть как бы вот кулинарной. Таким образом, можно сделать вывод, что продукт, который мы хотим попробовать, вкуснее всего, раскрывает свой вкус ярче, интереснее, наверное, там, где он был произведен. Ну, то есть таким образом, наверное, если мы хотим попробовать, скажем, в апреле жареную корешку, говорят, что она вот пахнет огурцом свежей, а так и есть, она пахнет огурцом, не рыбой вообще, то тогда лучше ехать в Ригу, в Таллин, когда там примерно месяц, когда ее там вылавливают. Это сезонный продукт, то есть там жареную корешку попробовал и все. И в других местах лучше ее не пробовать, только через год приезжай и опять пробуй. Вот. Если мы хотим суши попробовать, то, наверное, они в Японии будут интереснее, чем у нас в Минске. Тем более там та же самая пицца. Ну, так, наверное, получается, что сочетание всех этих продуктов вместе дает ну, это вот как бы незабываемый вкус той же самой пиццы. У них другая вода, другая мука, масло, помидоры, сыр. Это сочетание дает, ну, печь, к тому же, дровяная у них другая, чем и наша русская или литвинская печь. Вот, поэтому как бы нет смысла, ну, питаться этим жалким подобием в минских ресторанах, мне кажется. Если хотим хорошего вкуса, едем в Италию и проверяем его. Вот. Почему опять я к драникам возвращаюсь? Потому что как бы про вкус нам мы сказали, про то, что это
интересно, наверное, стоит сказать. Ну, как бы эта идея. Потому что когда мы начнем, у нас получится первый результат, второй, третий, нам захочется поделиться этими эмоциями с друзьями, с родными. Мы начнем показывать им, что у нас получилось, там, пробовать то, что у них получилось. Мы начнем спорить о том, что у кого вкуснее, где какой продукт лучше купить, там, на каком рынке. Мы станем спорить о качестве рецептов, которые мы узнаем. И, соответственно, мы втянемся, у нас появится интерес уже какой-то, и этот интерес будет, ну, может быть, похож на тот, который есть у итальянцев. Они очень огромное внимание уделяют еде, продуктам, из которых все это делается. Но они не бегут в ресторан искать там наш борщ. И они будут там искать драники или же там селедку под шубой, вот, которая здесь есть. Вот. У них своя кухня, у нас своя кухня. Поэтому самое простое – это все-таки нам научиться уважать свою культуру, изучить свои продукты, технологии. И, собственно, потом со временем мы начнем обращать внимание на то, что есть такой принцип сезонности использования продуктов. Это когда ты ботву для холодняка используешь, когда она выросла. То есть это вот самая молодая ботва, июнь, всем жарко, и они не едят, естественно, горячую пищу. Мы хотим охладиться, поэтому мы используем там простоквашу, свекольный квас. И, в общем, этот рецепт лучше уже потом есть через год, когда будет новый сезон. Соответственно, лисички с картошкой тоже лучше есть тогда, когда выросли лисички и картошка. Хотя можно, конечно, достать замороженные, но это будет уже не тот вкус, не тот аромат. Вот. Потом я говорил про интерес и теперь про пользу. Почему эта идея может быть полезна нам и нас окружающим. Потому что мы пришли на рынок, мы стали ходить на рынок, покупать продукты. Эти продукты региональные, сезонные, и мы можем предполагать, что они выросли где-то в радиусе 50 или 100 километров от нашего города. Соответственно, можно ожидать, что они не будут содержать стимуляторов роста, консервантов, антибиотиков, потому что продукт не надо далеко транспортировать и не надо долго хранить. Он наш родной. Во-вторых, почему это полезно? Потому что деньги за продукт мы отдадим фермеру, они останутся в стране, они уедут, как в случае с моцареллой, наружу куда-то. Потому что у нас деньги остаются в стране, они работают на развитие фермерского хозяйства, соответственно, растет конкуренция и, в общем, экономика, соответственно. Ну и продукт, по идее, должен тоже становиться лучше по качеству. И опять драники. Вот мы уже начали изучать культуру, мы уже знаем, допустим, 10 наших родных рецептов. Мы умеем их готовить, или там жена умеет. А мы уже разбираемся и говорим, ну что там эти 10, нам уже как бы вот мы съели, мы это знаем, да, хочется что-то новенького. Вот. И у нас начинается естественный процесс. Нам захочется путешествовать, как минимум изучить рецепты соседей. Ну там Польша, Литва, Украина, может быть Россия. И нам остается только составить маршрут. То есть мы начнем ездить, мы будем исследовать эти страны, и, собственно, мы будем учиться делать какие-то такие вот сначала со своих, так вот простых каких-то таких. И мы потом перейдем плавно на того, чего у нас нет. Бельгийские вафли, например, или там пюре из зеленого горошка, там, или испанская, это, как это называется, фабада астурийская, хлеб итальянский, фокаччо. Таким образом, мы будем путешествовать, мы будем узнавать какие-то новые вкусы, ходить на рынок. Лучше всего снимать, конечно, все это, потому что если на рынке, скажем, кто-то готовит какую-то уличную еду,
то это нам пригодится, мы потом будем это уметь тоже делать. Мы потом привезем этот материал родным и удивим их этим материалом. И этот опыт, в принципе, ну, я считаю, что он не менее ценен, чем фотографирование памятников архитектуры или посещение музеев. Готовьте по традиционным рецептам, путешествуйте, получайте больше удовольствия от жизни и начните с самого простого. Может быть, завтра сходите за продуктами на рынок. Спасибо.